Притча. Жил-был кузнец, у него был сын. И вот отец-кузнец учил сына. Говорит, вот есть столб, капище Белбога, капище Чернобога. Ты требуй давай и тому, и другому благодарность. Потому что он каждый день приносил на алтарь и Белбогу, и Чернобогу сам. Прошло время, отца не стало, сын стал кузнецом. И вот все бы хорошо, но что-то он сначала-то исполнял желание отца, а потом думает, ну зачем, Белбог мне помогает в моем труде. Зачем я буду Чернобогу давать требовать? И перестал. Прошло какое-то время, работы стало много, и тут мальчишка подмастерье говорит, возьмите меня к себе подмастерьем, я вам пригожусь. Ну хорошо, ну давай, работы же много, надо помощники, надо руки. И вот как-то у него споро все получалось. И он уже мог какие-то вещи делать вместо кузнеца, и подковывать, и, в общем, все как-то ладилось у парня-то. И кузнец не нарадуется, думает, ну хорошо. А тут ему пришлось на ярмарку ехать в город. Ехал он, в это время приехала купчиха богатая. На коне, говорит, подъезжает кузник, говорит, подкуй-ка мне, молодец, коня. Ну, он подковал коня, отлетела подкова, он под коня подковал и говорит, вот коня-то я подковал, а ты вот такая барыня, красивая же была, хочешь я тебя перекую? Как это, разве можно? Ну а как? То есть я вот взял, поменял подкову-то, и тебя тоже поменяю, лицо тебе сделаю молодое, красивое. Ну давай. В общем, ритуал он провел, перековал, она выходит из кузни молодая, красивая, 20 лет как не бывало. Садится в карету, поехали. Приходит время. Кузнец-то приехал с ярмарки, а пацана нет. Ну, думает, ну ладно, все на месте. Ну, куда-то мальчишка убежал. И тут приезжает купчиха со своим старым мужем. И говорят, кузнец, перековывай вот моего мужа. Как это перековать? Так же невозможно. Ну как, твой подмастерье это сделал, значит ты можешь. Ну, стыдно, гордыня-то заела, стыдно стало. Как это, если, говорит, ничего там такого сложного, я тебе расскажу, что он со мной делал. Ну, как в той сказке, в огонь, горячую воду и так далее, да? Уханькали мужика. Ну, хватают слуги купчихи этого кузнеца, тащат его, чтобы в суд, в город, для того, чтобы разобраться. Убил же. И навстречу на черном коне подмастерье. Он говорит, что, кузнец, ты понял, для чего Чернобог? Вот, понимаете, выйти из правил, нарушение, вообще любое нарушение правил, это Чернобог. А теперь посмотрите на Русь, матушку. Чего мы только не нарушаем. Это можно не записывать.